На улице моросит дождь. Тёма спит. Устал мой дачник. Мы с ним неделю провели на даче. И вот он дома, наконец-то, никак не может отоспаться на своей любимой полочке. Спит, посапывает. Посапывает мой зайчик. Спит мое солнышко. Спит. Так по бокам видно, что дышит. Дышит котик, дышит. Зайка. Лапки не помещаются. Висит лапа-то. Вот так и храпит. А за окном пасмурно моросит дождь.